Street King Immortal. Именно так называется пятый студийный альбом американского рэпера под псевдонимом 50 Cent, который должен выйти в феврале 2013 года. В интервью с западным таблоидом рэпер заметил, что пластинка получилась звездной благодаря большому количеству артистов, которые приняли участие в записи. Это, например, Эминем, Адам Левин, Алиша Кейс, Баста Раймс, Крис Браун, Доктор Дре и другие. В альбом вошли треки разных жанров, включая рок и танцевальную музыку. А уже сейчас в интернете доступно новое видео артиста на композицию my life в записи песни приняли участие лидер maroon 5 адам левин и Эминем, прокомментировавшись съемочный процесс видео несет в себе метафорический смысл и передает ощущение будто тебя постоянно преследует и неважно так ли это на самом деле это то как мы себя чувствуем будто мы пытаемся убежать от самих себя от нашей личной жизни и от того что проживаем на сцене